Прости меня. Не трогай. Я не хотел тебя обижать. Мы женаты, но ничего не изменилось, понимаешь? Тебя что-то расстраивает, а первый достается мне. Прости меня. Мне очень стыдно. Я хочу разделить твои проблемы, твою боль, но ты закрылся от меня и близко не подпускаешь. Ты права. Но пойми меня, Бину, в тот момент мне было очень плохо. Бину, пожалуйста, у меня в жизни только ты и осталась. Не бросай меня. Вспоминай хоть иногда, что у тебя жена есть. Я это помню. Кроме тебя у меня никого больше нет. Не говори так, а то мне становится не по себе. Не сердись. Дорогая моя, хорошо, что я женился на тебе. Не будь тебя, я бы руки на себя наложил. Что за глупости? Тебе не скучно сидеть в четырех стенах? Сходим куда-нибудь? Ты правда этого хочешь?